Всем привет! Сегодня я вам покажу, что будет, если ехать на машине и, ну, или нажимать на тормоз и вписывать в повороты. Первая машина у нас будет вот такая. Еще трое. Раз, два. Я хочу, я на тормоз, все, я не тут бы был человек, вряд ли его бы это спасло, конечно. Да тут вообще, да все. Его бы ничего не спасло. Переходим дальше. Так, следующая у нас машина Эээ, будет вот такая. Вот такая у нас будет машинка. Вот такая. Загружаємо ігру. загрузим. загрузимо. такая у нас машинка. І так, що тут? Все, думаю, їдемо. Оце вона можна, мене зразу в дріфт несе. Давайте заново. как на ней управлять. А, ну конечно, уже и сзади зайки за, за, сейчас золото. Ч ⁇ она такие и дрифт, и не сейв, она такая быстрая. Она а сразу... Сейчас 200 набери. 200! ⁇ -мо ⁇⁇ -мо ⁇ Сальтуха! Капец! Я сальтухи навернул. Машина более-менее. Так салон нормальный. Вроде норм. В принципе, в принципе. Человек бы все равно не вижив, на вижу, бы на крышу бы ударился. Следующая машина. Следующая машина у нас будет. А это бусик. Только быстрый. Нас интересует быстрые машины, но бы они как бы быстрые. Иными тяжелее управлять, а медленнее иными легко. Даже, ну, можно на тормоз даже лежать. Вот такая машина. Вот она быстрая, Вот она быстро. Даже по скину видно, что она потом будет быстро. Она сейчас такая. более менее вот Потом она будет быстрая. Все. Едем. Соточка, соточка, дрифт, случайно, давай, а, у меня и максимум 114, ой-ой-ой, блин, ой ой ё-моё, ей крышу почти оторвало, капец, она просто перевернулась, что а в салоне, а, а, там в салоне почти и ничего, но я бачу, что там сзади творится, следующая машина, Следующая машина у нас, наверное, будет вот такая. Эм... Надо ей какие-то ралли, а, вот такая. Хай такая будет. Она должна тоже быстро быть, и мы, наверное, будет тяжело управлять. Сейчас я ей сделаю, возьму и попробуем. Ой, все, я ей взял. На счет три. Раз, два, три. <плёжу> <плёжу> Ох ты, йо, Она реально быстро, наверное. Зразу, зразу, соточка, зразу. Так, все, все, я отпусти. А ну-ка, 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 ну-ка. Як вона сейчас полетить? Я вот не пойму просто. Ой, куда, куда, куда? Куда вообще куда? Аккуратно, акуратно. Ава. Опа! -мо, вона далеко, он ей якось круто. вообще круто, круто, круто. -мо, ё мо, ё мо. Я просто бок, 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 бок. Ну на то на, -на. -мо. Она наш дрифтовал, короче, еще не типа. И можно не Да, Да -мо. Короче, нормально. А салоны у нас это все норм. На ядро ручник тут стоит. По салону все норм, но ну, ну, машина так себе. Поломалась чуть-чуть, но ну, чуть-чуть. Следующая машина. Так, давайте следующая машина у нас будет. Буде, будет, будет. Ну, буде. это вот такая. Выбираем быстрый скин. Получается, вот такие. И сейчас мы подивимся. Что у нас получится. Суц. Может, она вообще какая-то управляемая, может, какая-то будет. Это я не знаю. Но машина крутая, вообще. Мне подобается. Раз, два, три. Сколько до сотки набрали? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Двенадцать, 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 двенадцать секунд. Нормально. Но она более-менее управляемая пока что. Но она вряд ли 200 набирает. Смотри, как она соточку медленно набрала. Ну, блин, 12. Некоторые машины вообще могут за 5 секунд тут набрать. Она управляема. Она почти управляема. Ё-моё! Из-за такой маленькой неудачи она врезалась и еще и понесло бог на куда. Вот такая вот неудача может привести до такого то все водитель бы изразу не выжил бы Но машина более-менее знаете 6 более-менее и легко было отремонтировать так, следующая машинка и наверное каждую машинку я буду вот так замерять по секундам вот давайте вот все проверим просто так ради прикола возьму самую быструю версию просто так может она быстрейшее набирать соточку Выглядай красиво. Панели от компьютера есть. Ладно, на счет три. Раз, два, три. Замеряем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Блин, давай Давайте заново замеряем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Да ё надо заново замерять. Она, конечно, неуправляема. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, Да ё-моё! Короче, с этой машиной вряд ли получится жить тут замерять, бы она вообще, конечно, управляема. Просто тогда едем, просто тогда будем сейчас ехать. Ох, да ё-моё! Я вообще про все Получился. А, так у нас дальше... А, вон она... а. а ну, нормально. Точнее, в скобочках. Нормально. Дальше. Следующая машина. Я тебя погано себе показала, но... но могла бы быстро сотку набирать. Давай ты вот такую Тоже быстрые скины есть. давайте вот... Вот такие давай. Просто так. Может она вообще быстро это будет? Бо есть такие джипы, которые выглядят такими медленными, но они могут быстро набрать скорость. Итальян. Ой, какая итальяна. Франция, Франция. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Девять секунд! На секунду меньше, чем эта машинка. Нормально. Нормально. Ну блин, 9 секунд. Нормально. Ну, могла бы быстрее, наверное, набраться. Ну, так она управлена и быстро получается, и управляемая, то есть. Но ну, меня удивила машина, яка ехала 200 с чем-то километров в час. Ну блин, 200 километров в час это вообще, ну, это богато. А она на этой туннеле проедет? Это вообще ты где фонарь смерти? Вряд ли его кто-то проедет. Давай, я, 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 я. Нет, а прикинь, ты проедет. Но от что она затормозила, это из-за стены. так я тормоз не жму, то есть. так я тормоз не жму. Капе. Она может проехать. Вона в туннеле сотку почти едет. Но она, если проедет, я в шоке буду. Там у уже трошки что 6 значит, она может проехать. Я думаю, она вряд ли проедет. Так как она сейчас тут проедет. Так, все. Все. Почти проехал. Нормально. 9 секунд до сотки нормально, в принципе. Мне понравилось. Так, следующая машинка у нас, наверное, будет этот. Кстати, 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 меня это заинтересовало. Давайте вот эту возьмем. И... ну, вот такие скинные, максимальные, конечно. Ну, возьмем вот такие. Че? А, не нажал все. И думаю, он тоже себя хорошо покажет. Но вот интересно, за сколько секунд ты наберешь соточку. Вот это интересно. А за сколько секунд ты на сотку наберешь? Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять шесть, семь, восемь, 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 восемь с половиной, примерно так. Я уже собирался сказать девять, и уже была соточка. Ну, думаю, восемь с половиной секунд, в принципе, и она набирает соточку. Более-менее управляемо. А ну-ка, можно вот так? Опа, Все, -а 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 -а. я пришла. Ох ты, ё, она красиво пришла на трассу. Ох ты, ё, красиво. Брейкданс. О, -о, -о вы Вон она на бугор и на колеса стала и дальше причем едет. Прикольно. Давайте дальше показываем. Разве может туннель? Вряд ли. У меня уже фары не мают, и бантер падает. Но... А! Не. Цей туннель быстро вообще лучше не проходит, бо его невозможно пройти. Может и возможно. Кто сможет, можете мне на комментариях потом написать. И можете видео выкласти, я ее обязательно подивлюсь. Только подпишитесь тоді на мене и будьте загально доступны подписчиком. Может, приїхали? Я уже бачу свет. Она веде себе получше, чем ота машинка, чтобы была до цього. В сто раз получше. Может проехать, кстати, у нее большие шансы. Может проехать. Я думаю, проедет. Я думаю, проедет. Ой, она сейчас проедет? Это топ-1 -а будет, если она единственная... Цифра... А, Меня BMG Drive обманула, там поворот был. Но все равно, если она проедет туннель, то она будет топ-1, -а если остальные не проедут. Она проехала туннель и... Стой! Это бесконечная карта? Подожди, это бесконечная карта. Я проехал туда и туннель, и вернулся опять. Это бесконечная карта. Получается, она и проехала, и я засчитаю ей очко. Она прошла. Она прошла эту карту, и это первая машина, которая ей прошла. Поздравляю! Так, следующая машинка. Я думаю, что это будет топ-1, реально. Ну, топ-1. Давайте вообще вот эту машинку возьмем. Думаю, вам смешно, да? Сейчас вы смеетесь, да, да. Подождите еще чуть-чуть. Да, я выбрал, может, хрутынский, но одновременно смешный. Потому просто и до конца не бачили. Поверьте мне. Вот все. Смешно? Конечно, смешно. Ща, ча ща, у меня и двигатель будет в огне. Блин. я вижу точно, что в огне. Ох ты, шка, ё-моё. Вона капец, я как не управляй. е ма Давайте еще раз. Просто я хотел вам продемонстрировать. Ну все, последняя попытка не даю. Вряд ли она приедет, потому что она еще и дрифтова получается. Вряд ли приедет, вряд ли. Я ж... ох ты, ох ты, ⁇ Блин, я забыл вам сказать, что у нас тут два рекорда. Самое большое повреждение за весь ролик или проехать всю карту. Вот у нас два топа один. Это просто она с все остальное сняла? А вот давайте выйдем. Мне вот просто интересно сейчас. Она сняла себе весь корпус. Это и корпус, получается. Она сняла? Получается, у нее остался двигатель, турбина, отвалилась, получается, колесо там валяется. Ну, блин, со топ-1, главная часть, получается, это типа акционная, и та, получается, но все равно у нее побеждение самое большое. Прикольно. Дальше. Следующая тачечка. Следующая тачка. У нас будет... Будет... Видите, что тут быстро вообще? И что ж тут такое? А прикинь, тут это? возьму, а таки она проедет. А то вот представьте. А если она в туннель не поместится? Кстати, можно проверить. Можно проверить. Ну. Ё-моё, да ну что пудов ставлю, она не поместится. Что такое? Ладно, поехали. Раз, два, три, четыре.

Нормально! Повреждения маленькие, вообще маленькие. Оторвало капот. Короче, повреждения маленькие. Я ну, не засчитаю, что она победитель. Ну, блин, про подумаешь, отвали все капот, и вот эта штука согнулась. Но ну, вообще повреждений мало. И это все получается. Колеса. А, колеса. Там одного... А. Колеса на месте, да. Все на месте, только капот отвалился почти, и все. Я и не засчитываю балл, ну, блин. Ну, но... зато по скорости хорошо, но балл все равно не засчитываю. Дальше. Так, следующая машина, еще две машинки, наверное, и думаю, хватит. Кстати, ставьте лайки, подписывайтесь, пожалуйста. Давайте уже 130 добьем, и тогда я сниму прямой эфир вот допустим вот и вот я сниму прямой эфир, честно только можете мне 130 добить и я буду снимать первый прямой эфир и, если что я могу снимать уже но я же не буду, потому ну, что я хочу чтобы у меня побольше было людей на прямом эфире и подписчиков было так побольше, да и вообще ну, то вот так вот так что это же мало да -мо, тут тоже панели для компа сзади. Круто. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Да -мо! Что там машина была а там маленькая такая? Управляемые яйца тоже. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. 14. 14. 14 секунд? Много. Могла бы и больше, наверное, набрать. Ну там, секунды, думаю, 12. Хотя бы 12 для нее было хорошо. Не, ну блин, все равно быстро. Такая, блин, здоровая тачка, едет 150 157 км в час. Х ты, ⁇ -мо ⁇ ну, я не знаю, что по повреждениям, вы знаете, сказать, но... знаете, считайте него. Так, давайте проверим. Потому что я, ну, не знаю, считается за нет. Хотя, давайте учтем. Вона погнулась раз. У нее, ну, колеса то такое, конечно, у нее корпус весь отпал почти. У нее только рама сама осталась, получается, и все. А ну да? Только рама осталась? Да? Осталась только рама? Машину согнула? Все. Я тогда засчитал и тогда, наверное, забал. Ну, бо сами главные частины, то есть, получается, отпал. Я засчитываю все, и тоже бал. Последняя машинка на это видео. И думаю, хватит заканчивать, было уже 20 минут и так нормально. Последняя машинка. У нас будет... Да? Только не с тремя колесами, а с четырьмя. Ну, по, блин, три колеса, она сразу перевернется. Это я точно вам скажу, я профессионал. Я уже в эту юру два года гуляю, чи год, я много тут чего знаю. Давайте, до конца уже от первого лица. Красивый салон. Сколько? ё мо ё быстро! Что это, наверное, давайте замерим? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один. Десять половиной для такой маленькой чебупельки. Это же вообще круто. Хорошо себя повела. Хорошо, дуже хорошо себя повела. Кстати, у нее есть шансы проехать в туннель. Думаю, у нее есть эти шансы. Думаю, она проедет. Честно. Много на да? хотя. Да, по повреждениям не ставлю. По скорости. Давайте поставлю по скорости. Нормально. Хорошо себе повела. Ну ладно, на этом, наверное, пора заканчивать видео. Э, значит, уда... всем удачи. Спасибо за просмотр. Ставьте, пожалуйста, все лайки. Подписывайтесь. Ставьте колокольчик. Пишите хорошие комментарии. Да. И спасибо вообще, что вы на меня подписываетесь. Мне очень приятно каждый день видеть новые подписки. подписки. Если кто-то на меня будет загально доступно подписываться, загально доступно только, я подпишусь на вас взамен. Хорошо? Хорошо. Просто вы загально доступно можете, пожалуйста, подписаться. Я на вас подпишусь. Если хочете, пишите под этим видео комменты. Про какую игру мне еще снять. Можу предложить BMG Drive, Half-Life, Harris Mod, War Thunder, кстати. Ну, думаю, в принципе. В принципе, все. Скоро накачаю Call of Duty Ghost, Можу Warzone, Можу Warfire, Можу потом и под ним снять. Ожидайте. Всем удачи, всем пока! Пока-пока.